Очень классные свитшоты до меня добрались с бирками. Здесь принт-вышивка. В составе 100% хлопок, ткань плотная, резинки также хлопковые здесь. Строчки все ровненькие, нитки не торчат. Одним словом, исполнение на высоте. На рукаве также вышит небольшой логотип. Это модели унисекс, они подойдут каждому. На мне в размере XL, свитшот сел с хорошим запасом по рукавам, поэтому мне можно было и эльку брать. И длина здесь в XL достаточно хорошая. По ссылке свитшоты представлены в двух цветах, это белый и черный, как в обзоре. Таблица размеров также есть на странице товара, в ней указаны замеры самого изделия.